Здравствуйте, друзья! Мы команда «Печник Коваль». Встречайте новый проект кирпичной, теплоаккумулирующей двухконтурной резной каминной печи «Боярыня». Предки наши знали, что на Руси зимой тепло в доме важнее еды и даже одежды, и создали для этого совершенную печку по-белому. Вначале печи по-белому появились в домах богачей, бояр да князей, но к 17 веку широко распространились и среди среднего сословия. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии под видео и поделитесь видео с друзьями. Печь «Боярыня» многофункциональна, экономична, проста в эксплуатации и пожаробезопасна. Наличие задвижки летнего хода обеспечивает легкий розжиг печи после длительного ее неиспользования. Также данный режим может использоваться в случае приготовления пищи без дополнительного нагрева помещения. Фигурная резная обработка угловых кирпичей печи, дополнительные резные полочки, карнизы позволяют в значительной мере улучшить общий дизайн печи. Если при этом еще снять фаску на кромках внешней части печи, вы получите настоящее украшение в своем доме. Печь «Боярыня» топится дровами из березы, осины, липы, сосны, ели, ольхи. Также можно использовать в качестве дров отходы деревообработки, щепу, горбыль, корье и так далее. Самые жаркие дрова – березовые, а самые бездымные – ольховые и ивовые. Сухие дрова во много раз эффективнее для отопления, чем сырые. Хлебная камера по своей сути – это классическая русская печь. Конструктивно нижняя часть печи имеет каналы, работающие в режиме противотока, а верхняя часть устроена как колпак. Теплоотдача печи «Боярыня» 6,5 кВт, если топить 2 раза в сутки. Размер отапливаемого помещения до 65 квадратных метров. В печи «Боярыня» можно варить, парить, жарить, запекать и томить. Для приготовления используются горшки, корчаги, плошки, гусятницы, чугунки, сковородки, противни. Когда дрова сгорают полностью, чугунки задвигаются вглубь печи, и там пища остается горячей до обеда и даже до вечера. В обед и в ужин ее разогревать не надо. В печи, закрытой заслонкой, жар держится до самой ночи. Мягкое тепло каминной печи «Боярыня» прекрасно подходит для запекания и томления блюд. Хлебная камера легко нагревается при топке печи и остается всегда чистой, поскольку ее нагрев происходит за счет тепла, исходящего из нижней части печи. В каминной печи, собственно, топка печи и хлебная камера могут быть расположены как на одной и той же, так и на разных сторонах печи. Двухсторонняя каминная печь с хлебной камерой может стать прекрасной разделительной перегородкой. Пока хлебная камера задействована на кухне, в гостиной можно наслаждаться атмосферой живого огня. В нашей коллекции имеется множество моделей печей с различными тепловыми характеристиками и самого широкого назначения. Прочность, долговечность и быстрый нагрев печи «Боярыня» повышает удобство эксплуатации, поэтому и в будние дни печь топят с удовольствием. На стадии индивидуального проектирования внешний вид печи может быть изменен в соответствии с пожеланиями заказчика и стилем интерьера. Классическую красно-коричневую кирпичную поверхность вы можете разнообразить альтернативными облицовочными материалами. Например, печь можно облицевать крупными декоративными каменными плитами, специальной печной штукатуркой или изразцами ручной работы. Индивидуально для вас мы спроектируем разные виды оформления печи, выбрав для облицовки белые или черные, глазурированные однотонные изразцы или изразцы с художественной росписью. У вас есть вопросы о нашей продукции? Наши специалисты с удовольствием ответят на все ваши вопросы и спроектируют печь, которая наилучшим образом подойдет вашему дому. Только у нас яркие и красивые сюжеты, которые разрабатывают наши художники специально для вас. Понравилось видео? Тогда подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии под видео и поделитесь видео с друзьями, а мы сделаем еще более крутые видео.